Приветствую вас, друзья, на нашем канале Топ Обзор, на котором я делаю для вас перевод реакций иностранных блогеров со всего мира на Димаша. Сегодня у нас в ролике оперная певица. Поэтому я думаю, вам понравится этот выпуск. Ссылку на девушку я по традиции оставлю в описании. Друзья, если вы впервые на нашем канале, то я очень советую вам ознакомиться с нашими другими реакциями на канале и предупреждаю вас о том, что как переводчик я буду находиться в кадре. Все это для того, чтобы данное видео не заблокировали. Спасибо вам за понимание и приятного просмотра. Привет всем, друзья! Добро пожаловать на мой канал. Я Ангел Азара, я профессиональная оперная певица, преподаватель вокала, и сегодня я в путешествии к Димашу, путешествие номер 6, еще одним выступлением 2017 года, Бастау, я делаю реакцию на «Лебедя» с участием Димаша Кудайбергена и казахской оперной певицы по имени Так, я не знаю, как произнести правильно это имя, извините меня, пожалуйста. Так, я готов попробовать. Давайте напишем для меня комментарии и возможности. Извините, что я не имею возможности произносить правильное имя на казахском, но ничего страшного. Спасибо вам за 8000 подписчиков. Это безумие. Мне действительно... Я никогда не ожидала, что это случится, потому что я создала канал совсем недавно. И я очень благодарна вам за вашу любовь и поддержку. Пожалуйста, продолжайте рекомендовать мне песни для анализа, и такие реакции обязательно выйдут, и я, собственно, запишу их для вас. В конце концов, мы доберемся до каждого, и я встречусь с ним лично, и мне было бы удивительно и интересно услышать новых певцов, новые голоса. Это действительно здорово, и я учусь вместе с ними. Я певица и преподаватель. Большое спасибо вам. Давайте уже начнем. Я хочу услышать Димаша, мне уже не терпится. Ладно, так, я знаю, что я опять останавливаю. Мне нравится слушать, но он сейчас поет в нижнем диапазоне. Это очень привлекательный звук, я очень краснею. Так, мне очень приятно это слушать, когда он достигает этого звука. Я знаю весь тенор, знаю диапазон сопрано, который у него есть, и мне очень приятно слышать его вокал. Иногда я как будто не нахожу его привлекательным, но сейчас мне действительно приятно слышать то, как он издает рычащий звук, но при этом он не подражает, знаете. Это не просто так, он черпает немного воздуха, и я думаю, что ему нужно черпать эти ноты, не то чтобы он поднимался до довольно большого интервала. Я думаю, что он делает это потому, что это более привлекательное звучание. Касается Майи, то она явно не использует подобного звучания здесь. Она просто не раскрывается пока полностью, но мы в самом начале, поэтому давайте посмотрим, что будет дальше. Так,
Тем не менее, я имею в виду, что они определенно к чему-то приближаются, но приятно видеть, что это идет плавно, и следующий регистр, он все еще поет очень традиционно, так скажем, мужским традиционным голосом, на сцене сопрано, и нужно сбалансировать эти цвета, а не просто плакать, как говорится, в сторону сопрано, да. Я смотрю на то, как это происходит в начале. Это очень похожие цвета. Я очень ценю каждый раз, когда слышу Димаша, как он поет одними же и теми регистрами порой. И это очень сложно сделать. И меня всегда впечатляет то, что касается нее, я не знаю, она придерживается более традиционной оперной сцены или же нет. И до сих пор пока что я не знаю ее голоса, но я думаю, что Димаш будет переходить в свой оперный голос. Так, друзья, не то чтобы это имело отношение к пению, но мне нравятся танцоры на сцене. Я думаю, что это интересный выбор. То, чтобы посередине стояли два танцора, и мы также ловим взглядом их, и артисты поют довольно-таки сложную музыку, и это кажется все таким неловким. Когда мне ставят в опере так режиссер сцену, где я одновременно должна и петь, и держать по-разному вот так вот, вот так вот, вот так вот руки перед грудью и животом, это просто странно, так что это не имеет никакого отношения к технике, но я думаю, что здесь действительно крутой способ решить эту очень распространенную дилемму в оперных постановках с помощью дуэтов. Так что в этом случае я думаю, что эту неловкую паузу, там, повороте, и когда он поет Селин Дион и так далее, я думаю, что это очень хороший способ решить эту проблему. Так, одна вещь, о которой я даже не подумала 10 секунд назад, но сейчас интересно, что они поют так близко друг к другу и так гармонично, и так сразу вместе далеко друг от друга, но по-прежнему это звучит очень чисто, и это трудная вещь, уметь сливаться и идеально ритмично сочетаться с партнером по дуэту. Но это, да, это сложно, когда вы стоите на расстоянии в 10 футов, это сложнее намного. И это признак мастерства, это признак, что они оба отличные музыканты. Когда она поет в верхнем регистре, это звучит очень красиво теперь. На нее интересно смотреть, потому что сейчас она выглядит очень драматично, и ее голос очень яркий и чистый. Поэтому, когда я впервые увидела ее, я подумала, я не знаю, видимо, лирическое сопрано, может быть, драматическое, но вместо этого она звучит красиво, легко, лирическим голосом. Я могу сказать, на самом деле, она пока не показала весь свой свет или что-то в этом роде, и так что я не могу полностью диагностику, так сказать, сделать, но это чистый, яркий, лирический звук, который, конечно же, является идеальным дополнением к голосу Димаша, и он определенно держится. Знаете, это не раздражает, этот тенор заглушает сопрано и все такое. Это какой-то микс, знаете, и это
микс, и это нормально, это естественно, довольно сбалансировано, даже если вы слушали их без особых усилий. Так, я остановилась снова на этом месте. Мне очень жаль, что я никогда не слушала эти песни заранее, до этого. Мне хочется искренней реакции, поэтому я начинаю останавливаться в таких местах, где не нужно это делать. Но я думаю, что Майи, а, она открывает так рот. Обратите внимание, что это очень высоко, например, для моих наушников. Будьте осторожны, если вы тоже в наушниках. Это была челюсть, она полностью отвисла. Не так ли? Я не думаю, что ей необходимо делать это. То есть нужно добавлять пространство по мере необходимости. Я не уверена, почему у нее так отвисла челюсть, потому что произойдет иначе? Нужно попытаться создать много места на самой высокой ноте, и когда ты так делаешь, место заканчивается, и нужно использовать все пространство. А когда вы пытаетесь сделать это по-другому, вылезть на новый уровень, то это уже используются другие ноты, уже ниже ноты. Поэтому мне нравится удерживать пространство, которое я использую, пока я не достигну самого верха диапазона. Затем я могу уйти в свист, и пространство отключается в этом моменте. В общем, я думаю, что ей нужно все это пространство, но я хотела бы видеть это по-другому, как будто бы, но это режим выступления, и это оперная сцена, поэтому таково мое личное мнение, как профессионала. И обратите внимание, что делает Димаш. Он не занимает много места в начале, а затем он открывается, когда поднимается выше. Такой, мол, да, хорошая работа, давай сделаем это. Это не самое лучшее место, чтобы остановиться, опять-таки, но он такой расслабленный, как будто бы без усилий он это делает, а потом переключается на... Так, извините, что наушники это не передают, он просто делает вот так, как будто бы ничего не делает для этого. Это абсолютно... Не знаю, я чувствую, что это сбалансированный микс изменился. Я думаю, они немного отказали ей, потому что я как будто бы плохо слышу ее. Все это дешевые наушники мои. Конечно же, баланс определенно такой. Димаш... В пользу Димаша, я бы сказал. Я не жалуюсь, но на контрасте Димаш звучит лучше. Вау, друзья, еще одно нокаутирующее выступление от Димаша. Так приятно слышать его с другим исполнителем, потому что я вижу, что иногда он не выступает с людьми, и просто, знаете, нужна поддержка, нужно показать себя и все такое, но
Димаш, он знает каждую ноту, он может каждую ноту петь, каждую гармонию, и он предпочитает быть добрым коллегой в паре и создавать что-то прекрасное вместе. И знаете, я ценю это, я вижу эту сторону его, и мне просто очень приятно видеть, что, кажется, он хороший коллега по сцене, которого я бы выбрала 100%. 100% я бы отдала годы своей жизни, чтобы спеть с ним дуэтом. Это точно. Единственное, мне действительно не понравилось в выступлении это шляпа девушки с цветком. И мне показалось, что это лишнее. Но, знаете, то, как она поет, как будто бы это не было в ее зоне комфортно, и она не была расслабленной, как Димаш. И у нее был очень слишком открыта челюсть, и как будто голос не был полностью чистым. И меня это немножко смущало, но это действительно красивый дуэт, и у Димаша очень красивый, чистый, серебристый голос, и я не знаю, Димаш, мне больше нечего сказать, это прекрасно. Спасибо вам большое за просмотр. Оставляйте лайки, комментарии, подписывайтесь. Я обещаю вам, что в следующем видео мы обязательно посмотрим интересную реакцию. Спасибо, пока-пока. Друзья, если вам правда понравилось наше сегодняшнее видео, то я жду ваше мнение в комментариях. Поставьте лайк, ну и самое главное, не забудьте подписаться на наш канал Топ Обзор, чтобы больше никогда не пропускать наши свежие ролики. Если вы хотите поддержать мою работу переводчика, то все реквизиты вы найдете в описании. Спасибо вам и храни вас Бог.